Так, всех приветствую на своем канале. Итак, снова открыта яма. Что? Опять? Раз яма открыта, значит будет супер видео про поучительный ремонт. Ладно, шутка. Короче говоря, вообще детский сад такой получается. Значит, сейчас мы трошки камеру. Да, вот так я поставлю. Значит, завожу машину, еду вперед. Когда трогаюсь, какая-то скрежет, то ли непонятно, звук какой-то посторонний. Самое больше проявляется он, когда едешь, сдаешь назад. Думаю, ёп, что ж такое? Думал, блин, может там помпа хрустит уже там, или причем тут помпа, да, если вперед меньше, назад больше. Думал, может эти гранаты. Блин, да что ж такое? Все нормально, люфтов нету. И это начало проявляться после того, как я поменял подушки и новый конек поставил. Ну что, залез под яму, видимого ничего. Потом думаю, блин, заведу двигатель. Завел двигатель. Сейчас я вам продемонстрирую это. Так, сейчас на газу, может чуть дольше заводиться, не хочу там лезть, нажимать педаль. О, без газа даже завелась. Так, ладно, лезем. Опачки, старость не радость. Это лучше, чем без ямы. Так. Опа, слышите, да, такой звучок сейчас. Опачки. Прошу прощения. Короче говоря, сейчас я заглушу, наверное. Сейчас. Короче, видать, двигатель стал чуть выше. Вот. И начал резонатор, у меня карбовый резонатор басал. Этот инжекторный катализатор я выкинул давным-давно. И все, то ли жару у меня катализатора, то ли хрен его знает что. Тут еще какая-то лабуда должна быть, мне писали. Когда конек, давай настраивайся, вот тут от конька и пошло до задней части, какой-то фартушок должен тут быть. Нету его. Видать, первые колхозники чуть-чуть его. И все это жару у меня, блядь, два болта. Или снять, или подрезать. Там вон видно, что прям, вот вы видели, да, я вот картонку подлаживал, то все тихо получается. Вот. И еще заметил, когда садишься в машину, начинает потихоньку проявляться этот звук. Как скрежет, как стучок, вот такое оно. Двузвучное, скажем так. Или двутональное. О, дачник доездился. Болта нема, нормально. Главное, что передачи включаются. Ладно, в общем, когда садишься, клацану, видать, днище ж, хоп, сыграло. И уже начинают. Когда идешь вперед, вроде бы по чуть-чуть такой звук. А когда назад, видать, двигатель, в обратную сторону. Так он в эту чуть-чуть делает, да, когда вы едете. А когда назад, в другую. Это я так думаю. Потому что, только назад оно проявляется самое больше, когда сдаешь. Вот. Поэтому сейчас то ли снять ее нафиг. Кстати, напишите это, у кого там карбюраторная, есть вот эта фигня или нет. Вот. А я, если что, тогда уже после ваших комментариев, если вы напишите, что ее нет, то я ее сниму. Может, она надо, тут какие-то трубки, хотя трубки тут сбоку идут. Тут когда катализатор, там бочка стояла, да, то у меня, блин, в салоне туннель, можно было тормозки разогревать. Сейчас с этим, с резонатором, с карбовым вообще нормально все по температуре. Так, что ще?
Что еще? Все сухо. Конек все стоит. Вот. Ну, в общем, вот такая была, блин, паника. Я ж думаю, это что ж такое? Че оно? Уже думал, блин, может там что-то в ГРМ снял, посмотрел, все нормально. Оказывается, вот та фигня. Ну, я вам показывал, да, пальцем чуть ее торкнул, и она уже... Да, кстати, спасибо. Сейчас, секунду, чуть не забыл. Давай. Спасибо хочу сказать одному человеку. Так. Который нашел то, что я искал. Помните, я говорил, прокладку надо шукать. Ну, только нормальную. Та-дам. Червона. Ну, на видео она не червона. На видео мне говорят, этот у тебя коричневый антифриз. Но это только на видео. Так он вот такой красный. Ну, о, сдалека. Вот такая. Она силиконовая, толще. То есть, я думаю, пересыхать она не будет. И соплей не будет. Она как раз подходит под нашу крышку. Раз и все, сильно не надо до усрачи. Так, а производитель, и что это за крышка? Сейчас, секунду. Так, значит, фирма Ростеко. Короче, фашисты делают, блядь. Фашистка, ну, то такое. Значит, Ростеко. Так. В общем, это то ли Газель, то ли... Вот все, каталожный номер. ЗМЗ. Какой там? ЗМЗ 405, Евро 3, Евро 4 двигатель. Ну, 406. На деталях ЗП. Что-то она там стоит. Вообще. Ну, зайдете на детали и посмотрите. Все, в общем, вот такое было видео. Немного паники мне было. Думаю, что ж такое. Чем больше уделяешь внимания, тем оно больше загоняет меня. Когда не. Оказалось все намного проще. А вы, кстати, напишите, у кого карбюраторный Таврий Славутый, стоит ли у вас такая жаровня или нет. Ну, я ее так назову, жаровня. Там кусок листа, блин, оцинковки. Да какая оцинковка, она ржавая. В общем, единичка где-то под туннелю. Все, на этом. Всем спасибо. И пока.